Друзі, срочна доставочка на об'єкт, вже майже шабаш у нас. Але подзвонив наш клієнт. Він зараз робить серйозний об'єкт. Йому не вистачило інтернет-кабелю. Уявляєте собі, взяв сьогодні бухту 305 метрів. Каже, будь ласка, срочно привези. Коротше, нашою машиною, своєю машиною, везу, тому що ну, реально треба сьогодні закінчити, друзі. Друзі, летимо на об'єкт. Так буває взагалі не часто, скажу чесно, тому що у нас взагалі є доставки. Сьогодні туди їздила вже машина, газель повна будівельних матеріалів. І там був цей провід, а я ж кажу, що просто так пило, що просто не вистачає срочно. Машин наразі немає, вантажних, тому ну, об'єкт горить, ну що робити? Тому ось в такому випадку сідаємо у машину, якщо я там вільний, грузимо і їдемо. На крайній випадок, якщо не виходить, навіть визиваємо просто таксі, якщо там небагато потрібно, так бухта провода, там, якась м'яч. Ну, от буває, горить об'єкт, знаєте, все, ну що робити. Треба сьогодні закінчувати, тому що ще є кінець року, вже, кінець місяця, кінець року. Тому, друзі, летимо. Об'єкт, до речі, торгівельний центр. Можна сказати, в центрі міста. Тому тут взагалі не до шуток. Клієнт, тим паче наш хороший постійний, взагалі вже давно працюємо. Тому ми друг друга так в цьому випадку розуміємо абсолютно. Якщо він просить, то це значить не просто так, його приїхати. Тобто, ну, реально треба вирочити. Друзі, летимо. Летимо в припришку. Бо треба встигнути. Заходимо з заднього ходу, так би мовити, з чорного. Так. так, друзі, четвертий поверх. Стартуємо на четвертий поверх. Це, до речі, все робили у цей, як це, прольот, під'їзд. Також наші клієнти практично все на наших матеріалах. Ага, вот Леха. Срочная доставка. 204 метра, да Леха. Ты что? Прилетели до да, лично. Прекрасно. А знаете, почему так происходит? Потому что это помещение в начале февраля должно функционировать. А без этой бобины мы не можем положить вот эту вот гофру, вот этот вот кабель и дать людям интернет. Поэтому Сейчас магазин... заливать треба, да? Да, в понедельник это должно быть залито. Но у нас проблема, у нас электрик уезжает в отпуск. И поэтому мы в ускоренных темпах это все делаем. И магазин Зирка, как всегда, нам с этим помогает. А потому да, что стараемся. сегодня забрали одну бобину и поняли, что нам ее не, это не выстачает. Не выстачает да. Ну что, пошли покажем экскурсию. Сейчас mm. вот такой хоп и мы в другом месте будем. Ну давайте, да, сделаем экскурсию по объекту. Это наш четвертый повод, это це торговый центр можно сказать, в центре города. Алексей курирует всю, всю, весь этот ремонт, все это строительство. Небольшая экскурсия. Алеша, что да. тут у нас? А за... это мы ваш склад своровали и перевезли а сюда. А я вижу, мешки не выстачают на Вот она. Да, что? Ну, как всегда, наш любимый полимин, наша любимая Турция, сеточка, краски, короче, весь стандартный набор для отличного ремонта. Все заказано было у вас все это привезли, блин, так оперативно, что пацаны даже не успевали это все заносить. Стараемся, конечно. Да. Как всегда, отмечу: полимин я жду комбинезоны. Полимин полиэтилен, да. обещанное. <laughs> что... да. да, короче, что у нас тут? Сетка нам нужна для того, чтобы перетягивать пол. Сетка нам нужна для того, чтобы перетягивать стены. Для того, чтобы перетягивать пол, мы взяли П 18 Для того, чтобы перетягивать стены, мы взяли вот турцию гипсовую. Ну, как бы... Стартовую финишную. Да, стартовую финишную. Как всегда сеточка, грунтовочка, полимин вообще прекрасно. Цена-качество, все круто. Универсальная грунтовка, да, суперово, друзья. Да потом был взятый кварц грунт он уже нанесен здесь на стены также это это полиминовский был а3 или как а с3 да. угу. но для полов мы взяли бетон контакт вот АС4. а из 4 4 также у нас задумка какая все потолки мы будем э, перешпаклевывать и просто покрасим поэтому мы взяли наш любимый фарбекс фарбекс а на стены Наш любимый снова полиш. У меня вопрос: тут там уязвимы потолки? <свист> э, не, ну это же когда делалась опалубка, завивалось а -а -а. монолитное перекрытие. Мы это все шлифуем, перешпаклевываем и просто покрасим. Понял. Лоточки, все как лофт стиль будет. Угу. Ну, на плитку мы уже взяли P12. У нас тут 200 квадратных метров по полу, плюс еще где-то квадратов у нас 70 по санузлу. Сейчас мы пойдем, я покажу. Вот, взяли P12 идеальный клей. Для просто. Кафеля. Для кафеля просто церезит, Извините, ну, P12 да. решает. И такая... недорогой, кстати. Недорогой, абсолютно. Мы взяли две палеты, и то я уверен, что придется заказывать. Также было приобретено гипсокартон профиля, как видно, вот Шьем два Слушайте, слоя. А бачите, то есть бачу, все это в два слоя. По технологии да. все. Два слоя, вата, все как полагается. Вата для шумоизоляции и утепливается. Да, да, да. Пойдемте, покажу. Так, ну, единственное, что не купили мы у вас, это сантехнику. Мне тут немножко выкрутили руки, но то не так страшно. Вся да. Вся электрика, вся, все кабеля, ВВГ, вся гофра, все было приобретено в самом лучшем магазине. Друзья, а те, скроме... Это санузел будет, да? Да, пошли. Тепло бедлога робиться. Да, теплый пол. Почему? Э, потому что помещение находится на самом крайнем этаже, э, Заказчик будет только весной делать утепление крыши, ага. ну и для того, чтобы не стояла влага, не было вот этой прелости и прочего-прочего, было вот придумано сделать здесь контур теплого пола. Также вот заведена вся коммуникация, сделали выходы вот под умывальники, под бойлеры, ну короче это все такое, мы потом плиточкой заложим, пошлите дальше, вот покажем. Здесь такая задумка. Былые к такое. Да, большое помещение у нас здесь решили, что из-за вот этих вот бетонных балок штробить нету смысла, опускаем все по полу и выходим вот в эти розетки. Интернет-розетка и обычные 220. Вот так вот наш выглядит объект. Кстати, цемент-песок. Цемент-песок и металл. Боже, как мне нравится, что на Зирке можно это заказать. Столкнулись с маленькой проблемой. Получается, здесь был когда-то техэтаж, видишь, вон Андрюх, Перепад по полу. Да, да, конечно. Тут стояла когда-то гипсовая такая стенка. Угу. Мы ее снесли и расширили на 17-19 квадратных метров помещения. Угу. И пришлось придумать, потому что за этой стенкой вот находятся именно помещения, которые технические, технические помещения. И мы думали, как что все обыграть. Короче, вырубали. Я думаю, блин, и вырубали, и надо срочно был металл. Звоню Лене, Лена говорю, выручай. Лена, это наш менеджер. Да, Лена, да. Лене привет. Лена нужен металл, и Лена прям в тот же день, почти что в ту же минуту, все нам прислала, прислала нам арматура, прислала нам вот профильную трубу. Мы это все выварили, сделали вот такие вот переходы. Сейчас, э, сейчас вот как раз Парни штукатурят это все, делают нормальные проходы. То бишь, вот прикинь, сколько места занимал тот коридор? 19 квадратов. Конечно, ничего А Это аренда. Конечно. Это аренда. Ну и в общем, три помещения мы таким образом пробили. Доброго. Усилили. И вы за какой час работали. Где-то, ну, вторая неделя идет. С ума Вторая неделя. И вот тут вот у нас сейчас доступа у меня нету, там котельня у нас была, и по пожарным нормам нужен был э, огнеупорный гипсокартон. Ага, ага. И, и давай выйдем, вот тут темно, я думаю, нас не видно. И что вы думаете? Звоню Лене, Лена, огнеупорный гипсокартон. Говорит Леша, сейчас все будет. Короче, да. э, Зирка рекомендую, обращайтесь и да. пользуйтесь. А мы рекомендуем э, Алексея. Фірма називається Затишок по українську. Да, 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 да. Робить всі види робіт, будівельник, особливо зараз торгівельні центри, магазини, це просто ми декілька років, може, злітості по магазинам. Да. Тому що так, людям ну, бізнесменам потрібно швидко робити об'єкти, запускати бізнес. Нема часу там розтягувати, там щось сосоліть, Олексій спец в цій темі. Щоб швидко, якісно, раз робили, поїхали далі. Ну, я думаю, там ще скоро, після Нового року, будуть пару доставочок, приглашуються на піцерію. Давай. Я, я только за. Подивимся, друзья. Может, кому то будет интересно, конечно. Все, Если вы да, планируете да. делать ремонт, так что. Да, всем на связи. Да.